Нас поел. Какой-то день? Не помню, четвертый уже, Четвертый, вчера не пятый. снимала. Вибрируй, давай дальше. Не, Вот давай я. покушал. Наливаем туда, что это? Я опять забыла, что это. Глюкоза. Глюкоза, вот. Я ее называю глицина. Сейчас мы тебе попить дадим. Вот набрали. Все, покойно. Распаузе просто. Глазки открывает. Кисть. Больше не будет команды героев Рины, Руж, Карапаса. Из-за меня... Пей. Марина, ты не виновата. Виновата. Все У нее потому, что два меня глаза так Феликс хорошо за открывается. Ты представляешь? Еще бы. Феликс выдал себя за Эдриана. Вот он когда пьет, глазки открываются. Я влюблена в Эдриана, но вдруг я его не знаю. Конечно, знаешь. Вы столько всего пережили вместе. Играли в видеоигры. Не знаю, нравится ему или нет, вот так вот. Он почему-то всегда оживает. В смысле, приняла его за скульптуру. Без еды можно Ты его прожить тоже держи. Убедилась? То он на меня выпрыгивает. больше, чем без воды. От скульптуры. Из-за этого я совершила страшную ошибку. Потеряла талисман и... Выпрыгивает. Остальные вернешь. Ну пусть ко мне пойдет на руку. На, держи тогда его. Я ему заслуживаю. Больше не буду думать, как его влюбить, и не совершу. Тихо, держи его. Откровенно неловко. Очень жалко. Когда появится, скажи, что отец разрешил мне уйти из модели. Что? Ты больше не будешь моделью? Это сенсация. Ты объяснился с ним? Это замечательно. Маринет, ты здесь? Да, я ушла, вернулась. Я это часто делаю. У меня черный пояс по ходьбе туда-сюда, так что... Я хотел сказать... в Его этой школе побыть со мной надо. случилось столько всего нового. Я еще многого не понимаю, но одно знаю точно. Без тебя моя жизнь была бы другой. Ты всегда... Все. Птица, да. Говорит, я буду на руках сидеть. Ой, не фокусируется. О. А ты. Говорит, все, не хочу в коробке сидеть. Я человеческий детеныш. Сажай его в гнездо. Он смотрит такой. Ни одного нападения. Монарх для парижан больше не опасен? Ты неплохо играешь, миледи, но не так хорошо, конечно. Это мы еще посмотрим. Мы избавились от монархии. Было бы неплохо. От Феликса. По-моему, он не хочет уходить с руки. Молодец, хотя бы двигался. Угу. Двигаться начал. Такой, все, не хочу в гнезде, хочу в человеческих руках. Алисе дать? Алиса. Париж и превратить его в современный город. Нам повезло, что у нас есть леди Баг. Раз она придет и всех спасет. Птица, да. А мы пока... Держи. Нет, он у тебя хочет. И всегда рада твоей Ты сможешь. У тебя Его мыть хочет надо, у него сидеть. тут весь этот. В глюкозе. Не нападал, что он задумал. Не поддавайся сомнениям, Маринет, ты замечательная леди Баг. Давай. К Алисе пойдет. Птица, да. Так, держи, если что. Лис. О, и серая пришла смотреть, что тут происходит. Сейчас за движуха без нее. Ну вас нафиг пошла, смотри. Мы снова в деле, мой друг. Люблю отдыхать. Жаль, что так. Ручной стриж. Он такой, да, говорит, держите меня на ручках, не хочу там один сидеть. Держи. Щекотит он, ей щекотит. Этими. Щекотно? Щекотит, да. Давай мне. Значит, монарх вернулся, но не нашел никого получше, чем и Гарри Годзе. В тот раз вы сражались с
Птица пошла, да, куда-то? Еще одна раритет. Срать или срать? Ой, так там вырезать надо. Так он же накакал уже, он, наверное, вряд ли еще раз Смотри. накакает. Еще накакал? Пу, это пушок выпадает. Там перышки растут, да. На мне выпал.